Александра, вы кто? Абстракции, пейзажи. Вы художник, романтик, да? Путешественник. Путешественник, да. Больше всего люблю архитектурный романтический пейзаж. А фотографии как? Это вот она делала камин, она... Это мозаика. Ну, здесь вот сложная структура, но, правда, я не думала, что так с моих работ начнем. Люди же Ничего, подходят. ничего. Огромный камин, Здравствуйте. 7 метров в высоту. Еще люди, Очень еще очень много интересно. подходят. Переходит в фактурную роспись на его корпусе. Два стула, два стула, два стула. Идите там для стула. Хотите два Внизу кресла? мозаика вот такая. Еще в комплекте сделаны на заказ вазоны. Скульптор делал их. Так что, Александр Михайлович, если хотите интерьер себе сделать, вот, пожалуйста. Если в Это- каком-нибудь оздоровительном центре я могу быть полезна, я была бы счастлива. Мне кажется, что вот такие вот Давайте такой мы вот способ сделаем другое. украшения, он, Давайте в общем, мы сделаем мог бы другое. быть. Вот здесь вот натуральный жемчуг используется. Давайте Камни я вам сразу натуральные. предложение делаю. 9 числа у меня будет в правительстве Москвы, второй будет форум. И я вас приглашаю, вы там поставьте, у вас есть на каких-то там подставках, там как поставить это все. Там будет 1000 человек, из них 70% людей, которые Вот живопись. Это живопись маслом. То есть здесь вот декоративные работы у меня в альбоме собраны. А здесь вот несколько картин. Это озеро Комо, Италия, например. А вот это вот общая фотография, это этюд вот мой на этюднике. Это я во Франции писала, в Руане. И вот этюд, и вот эта улица, которая здорово, писалась на слов туре. нет, вы есть, я всегда встречал художников, которые абстракционисты, но что-то вот такое реальное нарисовать они не могут. А вы как раз нарисовали все реальное и просто потрясающе все. Вы с Суриковского? Вот давайте я вам делаю предложение сразу, давайте вот чтобы как бы не расплываться. 9 числа будет форум. 9 целый день. октября. Давайте свои художник, так это свой день рождения, ну, все это данные, да. Данные давайте, и я вас внесу, и вы будете там, вот, как бы, наверное, много, будет перерыв, будет до того, после того, будете То есть несколько картин можно привести, поставить. Гобелен. да, гобелены, там натурально, чтобы видели, что вы На подставках должно быть, не на стене. на стене На никто стене не вряд ли, конечно, можно разнести. Ну, есть же специально такие стативы. Да, есть. Ну, то есть речь идет о мольбертах. Там стенда, скажем, никакого не будет. Чтобы там вести. Я поняла. Не обязательно мольберт, но, по крайней мере, стены-то никто, Продумать. конечно, не даст. Продумать. Вот, да, и там как большое разместить. помещение, и там, вот я хочу еще вот А где этого, это будет проходить? это в доме правительства Москвы. Там будет 1000 человек людей, и, конечно, я думаю, что вы найдете там, где рассказывать, показывать, чтобы люди нашлись, которые будут вам заказывать. И телевидение будет еще. Мгм. 3 телевидения. Благодарю вас. Поэтому